Заявление депутатской фракции партии регионов Красновского городского совета. Я хочу немножечко еще добавить э, такой момент, что некоторые пытаются представить создание нашего антифашистского движения как некую такую политическую акцию и отвлечение э, внимания жителей, как они называют, от экономических проблем. Но все это стоит гораздо глубже. И понимаете, на сегодняшний день действительно происходит завуалированное внедрение фашистской идеологии в массы. Я расскажу вам, как это делается. В городе Луганск распространяются среди молодых вот такие запросы. его на зустричь с народным депутатом Украины или фракции «Свобода». В будет указывается дата, время, площадь и контактный телефон. Мы позвонили по этому контактному телефону, где людей четко проинструктировали о том, что такое титульная нация, что такое национальная церковь и как они должны действовать в рамках своего города и района для внедрения фашистской идеологии. То есть говорить о том, что все слишком просто, я бы не стала. Все действительно слишком сложно. И наш город пережил страшнейшие последствия фашистской оккупации. Об этом тоже нельзя забывать. Я э, на завтрашнем заседании Словума будет рассматриваться вопрос о, о благотворительной организации, которая увековечивает память жертв фашизма в подкладирах. Так вот, в нашем городе было три концлагеря, и на здание будут установлены мемориальные таблички в память о том, сколько жертв было в каждом из них. Это пункт, с которого гонялись люди ДК имени Ленина. Это наш учебно-производственный комбинат, на котором также содержался концентрационный лагерь, в котором погибло 200 человек. И, конечно, самый большой концлагерь был расположен на территории шахты Краснолужская, где содержалось 2900 человек, 1500 из которых были казнены. Если мы сейчас будем делать вид, что это только политические игры, то мы получим то, что получили наши люди, в том далеком 43-м году. Если кто-то будет содействовать фашизму, значит он поддерживает идеологию. И э, то, что сейчас эта идеология имеет место быть в красном луче. И то, что мы не знаем, э, или некоторые делают вид что они не знают, кто является пособниками фашистов сейчас на нашей территории, мы эти фамилии будем называть. И я думаю, что вот этот антифашистский фронт – это не политическая акция, это зов сердца. И то, что эти тенденции есть уже на территории Луганской области, подтверждает то, что э, наш город многонациональный, так же, как многонациональные э, города другие. Так вот, в некоторых городах к людям не славянской национальности уже звучат оскорбительные выкрики в их адрес. Это тоже видели наши Граждане. И они с удовольствием отмечают то, что в красном Луче подобных экстремистских проявлений на сегодняшний день пока нет. Так вот, чтобы их не было вообще и создается этот антифашистский фронт. Я думаю, что на гор постсоветов будет также проведена эта работа. Я думаю, что те политические партии, которые исповедуют все-таки э, защиту традиций и защиту народа, также включатся в это движение и наши совместные акции будут как раз доказательством того, что фашистам на территории и их подсобникам, а это организация Свобода, я называю это открытым языком, делать в городе Красный Луч нечего. Пусть они реализуют свои теории где-нибудь в другом месте. Поэтому я ставлю на голосование, кто за э, поддержку заявления и осознать, за создание такого фронта в нашем депутатском корпусе, прошу голосовать. За против, воздержались единогласно. Решение принято. Спасибо.